Один раз я уже перешел к дому. Надо посмотреть, кто там живет. Может, какой-то сосед мой. Так, надо постучаться, и то без стучения никак. Так. Тук-тук, можно? Что там еще опять еще делают какие-то? А ну-ка, сейчас открою. Надо посмотреть. Это ты? Да, можно к вам, пожалуйста? Нет, никогда в жизни. Уходи прочь. Надо еще один раз постучаться. Ну что тебе надо? Ну можно? Да. Заходи быстрее. Сейчас, подождите. Опа, опа. Все, спасибо, сэр. Заходи. На, получай. О, намного я потерял сознание на чуть-чуть. Да. Ё-моё, что со мной произошло? Вот, надо, наверное... О, топор. Наверное, думаю, он мне пригодится. Ладно, пойду в магазин, наверное, схожу попозже. Вот топор, надо его взять. Главное, руку себе не сломать и не навернуть. Такс. Ага. Сейчас. Угу. Берем топорик. Не, его так не взять. Я его как буду тащить, если он тяжелый на веревке. Ай, ё-моё, руку сломал, вывернул. Шприц, хорошо, что у меня в кармане есть лечение. Все втыкнул. Так, на полку надо положить. Делаем. Надо как-то стучаться. Наверное, он что-то услышал. Или нет, я не знаю. Так, надо теперь выбросить топор. Потому что, как он нам говорится, не нужно. Так, сейчас надо теперь сделать что-то так, чтобы оно появилось. Так, давай. Вот он ушел. Надо теперь его как-то чуть-чуть надо выбраться. И я знаю, здесь люк открытый. Вот я дебил, надо было достучаться сразу. Так, все. Теперь нам надо выйти из этого говна. Ай, помогите! Ай! Моя нога! Блин, забыл. Если я буду орать, тогда он узнает и придет точно. Он в магазин же пошел. Так. Ща. Опа. Все. Изи катка. Надо теперь как-то сделать так, чтобы оно было на одном месте. Все. Чуть не ушибся. Надо посмотреть в глазок. Я пойду пока что. И то мне надо узнать. Продаются там какие-нибудь топорики, чтобы убить кого-то. Или нет. Блин, наверное, надо сейчас просто ждать. О, давай. АРК вывернуто. Ну ничего. Надо включить генератор. Лечение.
Надо генератор, наверное, починить, чтобы оно работало. Так, нет сигнала. Вот черт, потому что камер нет дебильных. Ладно, и мотор выключим. Починитый. Так. Теперь нам надо уйти. О, придумал. Лучше как-то надо. Так, надо осмотреться, камера есть. Блин, нет, правда, еще нет. Обидно. Придумал план. Наверное, надо как-то надо дверь закрыть коробками, чтобы он не выломал ее. Надо как-то его закрыть. О, придумал, надо его блоками закрыть, чтобы он поскорее сдох. А стоп, если у меня получится, может, сейчас. Так, берем по блокам. Так, нормально. Так, берем. Пока что. Так. Ладно, чтоб я не сдох. Это сосед. Или маньяк убьет меня. Надо что-то делать. Помогите. О, задумался. Наверное, если он выбьет, конец будет. Ну все, я сделал. Наверное, уже надо что-то делать. И то он придет и убьет меня. Я боюсь. Так, надо сейчас... Так, я вернулся после магазина. Надо бы посмотреть, что там делать малой какой-то. Так, я со всей дури побежал, чтобы выломать эту дверь и пойти к нему. Я хочу уже из него обед приготовить. Ха-ха-ха-ха. Не понял. Сейчас выбью. На! Бэм. Сейчас. Ёпта. Блин, вот черт, надо валить. А ну-ка, попался. Сын придуркин. Баран тупорылый, ты меня не убьешь. Уходи лучше. Я тебе сейчас дам. Кого ты назвал таким говноедом? Я тебе сейчас дам. Ну, блин, не получилось. Руку себе сломал. Надо взять быстро. Давай. Чуть-чуть. Давай, все, тебе конец здесь, тупорылый. На, получай, сдохни, скотина. Ты больше никто. Ни сосед, ни баран, сдохни. Ура, я свалил из этого детдома дебильного, или как, от дома с майника. Фух, наконец-то. Выдохну и больше уйду от него. Ой, ё-моё, я уже устал. И ё-моё.